Здравствуйте, дорогие друзья! От всей души мы рады передать вам привет из Псковской области, из Печорского района, из города Печоры, где находится наш ансамбль. Мы сегодня приехали усеченным составом, нас сегодня всего 7 человек, нас 33, нас очень много, да, но я вас могу заверить, сегодня приехала лучшая часть нашего ансамбля, и первая песня, с которой мы хотели бы начать, называется «Мина ля темница». Я пойду в лес. В общем, мы сейчас вместе с вами отправляемся в наши сельские леса и будем с вами узнавать, какие же животные там живут. Ну, давайте, буквально по секундам. Какие животные, как вы думаете, живут в наших сетуских лесах? Можно кричать с места, я услышу. Слушай. Лиса, заяц, отлично. Медведь, само собой. Волк, супер. Еще? Лось, молодцы. Конечно, про лося услышите. Лошадь, кто-то сказал. Ну, не в лесу, да, дома, наверное, да, домашняя. Белка, отлично. Кошечку кто-то назвал, да? Собака. Было слышать практически про всех животных, и в том числе даже про мышку. Запевала на этой песне Маша Бравкова. Minä läksin metsään, kaavalysi kaimaan. Minä läksin metsään, kaavalysi kaimaan. Oikeimmet veet, me saamme metsässä. Metsä syytetsi, suurpito petsi. Metsä syytetsi, suurpito petsi. Oikeimmet veet, me saamme metsässä. Pienipido peremis, kasvolava katja. Pienipido peremis, kasvolava katja. Oikeimmet veet, me saamme metsässä. Siga syytsän kuulamas haljut lätsi. Siga syytsän kuulamas haljut lätsi. Oikeimmet veet, me saamme metsässä. Pedermas käpermandood, hoppen puhke oletsad. Pedermas käpermandood, hoppen puhke oletsad. Oikeimmet veet, me saamme metsässä. Harakajo hako ahjo vääräts küll sivatsku. Harakajo hako ahjo vääräts küll sivatsku. Oi, emmet veel, emmet, me saime metsässä. Susi surveteri, karotampe kamma. Susi surveteri, karotampe kamma. Oi, emmet veel, emmet, me saime metsässä. Hiilkojas herni, trootki truuga. Hiilkojas herni, trootki truuga. Oi, emmet veel, emmet, me saime metsässä. Первая песня есть? Ну, мы засиделись, я смотрю, да? Вот, все вокруг двигаются, танцуют, а вы нет. Нечестно. Я попрошу вас сейчас нам помочь. Ну, видите же, нас мало, да? Вот, собственно, не 33 человека. Поэтому давайте так. Мы сейчас будем петь песню, которая называется «Неркас и Неркас». В общем, там припев замечательный такой. О том, как человек бежал, споткнулся и голову разбил. Хороший такой припев, мне очень нравится. Но самое главное в припеве — это не смысл, а те движения, которые на этом припеве делаются. Итак, для первого движения все должны взяться за руки. Я контролирую вас со сцены, все беремся за руки. Абсолютно, я всех вижу, даже в лавках сувенирных я всех вижу. Все беремся за руки. Так, отлично. Отлично, все взяли за руки. Задние скамейки, для кого там говорю сейчас? Сергей. Красивая шляпа, а за руки не взялся. Отлично. Супер. Итак, первое движение выглядит так. Ну, я не знаю, как вы справитесь, конечно, это очень сложное движение. Второе чуть сложнее, чем первое. Продолжаем держаться за руки. И теперь мы на припеве с вами делаем вот так. Огонь, а не движение, да? Подождите, вы еще третий не видели. Для третьего движения вы можете сидеть. Нам удобнее будет делать стоя. Мальчики делают... Я не покажу, как мальчики делают. Отлично. Девочки могут держать просто ручки по швам. И, собственно, на припеве мы с вами делаем такие движения. Ну, отлично. На всякий случай каждое движение повторяйте 2 припева. Запомнили? Отлично. Не слышу. Запомнили? Отлично. Берете за руки сейчас всем. Итак, мы начинаем.
keskelgolle, keskelgojalalle, kergojal kaks kiiletsid päälläki. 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 Отлично! Теперь в своем резюме вы можете смело указывать, что умеете танцевать один сельский танец. Добавляем вашу привлекательность в глазах ваших работодателей. И финальная песня. Мы решили подсократить программу, потому что понимаем, что все немножко затягивается. Смотрите. У нас есть такая песня, которая вошла в репертуар нашего ансамбля с того момента, когда я стала руководителем. Это было 6 лет назад. Песня называется «Велика сонора коса». И ее старинную песню в современном варианте перепела довольно известная эстонская группа Metsotal. Вообще такие роковики ребята, там суровые мужики, бородатые. Вот, а тут петь буду я. Это немножко когнитивный диссонанс будет для вас. Но «Велика сонора коса» — это песня про 3 братьев, которые решают, что же делать вечером. Совсем скоро, да, у нас уже наша программа закончится, вы тоже будете решать, чем вам заняться вечером. У нас дилемма между тем, сходить в соседнюю деревню, а может быть на гармошке сыграть, а может быть сыграть на дудке. «Велика сонора коса» запевала ваша покорная слуга. Я вас выступал детский